А ты такой красивый с бородой, в твои попало сети. Я работал на стройке, ездил на метро без регистрации, просто повезло. Я мечтал подняться всем врагам назло. А что, мужчина должен иметь все? Собрать стол из Икеи, иметь крутые идеи, зарабатывать кэш, а не сидеть на шее, быть любимой, а не собирать трофеи, меньше тусоваться, больше посещать музеи. Однажды я поменял маршрут, прощай, Равшан, и прощай, Джамшут. Привет, Москва, Блэкстар, я тут. У меня есть борода, и меня берут. Теперь любая хочет быть со мной, как будто я супергерой. Так неожиданно успех большой. Продолжу, Натали, страна будет петь с тобой. А ты меня искал, полмира обошел. Теперь у нас с тобой все будет хорошо.